Эти сборы э, мы проводим под такой, так, такой гидой, что э, проверить ближайший резерв э, молодых игроков, то что основной возраст у нас 89-й год рождения, э, ребята, которые закончили э, уже молодежные игры, уже кто-то уже пробовался в, в национальное, э, которых мы рассматриваем как ближайший резерв э, в национальную сборную. Э, и второе, что ребята, которые хорошо зарекомендовали себя в прошедшем чемпионате Украины, они получили шанс доказать свою, опять же, состоятельность игры в национальной сборной. Потому что должна быть какая-то преемственность. Если ты играешь, приносишь пользу своей команде в чемпионате, и на тебя обращают внимание, ты, ты завоевываешь хотя бы Приглашение да, в национальную сборную, так и должно быть. В этот ближайший резерв еще э, не вошли некоторые игроки, которые по тем или иным причинам не приехали сюда. Но это не было таких, что, как, как мы говорим, отказники. Нет. Э, Артем Степенчук, который в прошлом году э, был в национальной сборной, тоже проходил первые сборы, первый, второй сбор, э, Денис Лукашов, который пропустил э, сборы прошлого или цикл сборных прошлого года. Э, кто еще? Ну, вот, очень жаль, конечно, по Косте Никиенко. Я бы очень хотел бы видеть здесь Кирилла Натяжка. Он едет, уже, уже уехал в Америку на тренировочные сборы индивидуально. Но это было заранее согласовано, поэтому я, я разговариваю не... со Славой Кравцом. Он выразил, выразил очень большое желание помочь сборной. Он прекрасно понимает, что у него нерастраченной энергии очень много. И он хочет это довести. То есть, по большому счету, что никто не замечен, и никто не прошел стороной, все, все, все в контакте, как говорится. По поводу этого сбора, по поводу этой... Э этих, этих игр э, в переписке, в телефонном режиме э, общаемся. Ну и, конечно же, мы, может быть, так получится, что э, главный тренер или кто-то из ассистентов э, могут подъехать в Китай на эти игры. Возможно, такой вариант. То есть не исключается. Наша задача сейчас на данный момент помочь ему в выборе и помощи э, определения тех игроков, которые могут в дальнейшем помочь.